в наших пунктах сбора а, будут стоять наши волонтеры, которые будут собирать все те продукты, которые мы хотели бы увидеть и на своем волокоднем столе. То есть мы приглашаем а, к участию в акции всех жителей города Запорожья. А, что можно принести? Конечно же, паски, яички, сало, конфеты, сигареты. Ну, то есть все, что вы готовы, чем вы готовы поделиться, мы все готовы принять вас и передать ребятам. 8, 9, 10 мы объявляем этот сбор. Значит, он будет проходить по школам Запорожья. Практически все школы отозвались на наш призыв и э, уже собирают помощь. Э, отозвались несколько медучреждений, частные фирмы, э, кто еще училища, университеты. Университеты, даже предоставили нам своих студентов, которые помогают нам и проходят такую волонтерскую, можно сказать, практику. Э, 8, 9 и 10 проходит сбор. 10 числа мы собираем все, что э, нам предоставляют. Наш город. И 11 -го числа рано утром машины выезжают на передовую. Первые машины уйдут в 3 часа ночи, и каждый координатор, который закреплен за определенным районом, отвозит то подразделение, за которым он закреплен. Волонтеры нашего комитета, то есть многие из них знаете, вы это Катя Матюха, Елена Волкова, Мария Хаброва, Юля Матвиенко то есть каждый закреплен за подразделением, которое он курирует, и в это подразделение будет отвезена помощь. Этой акции участвует не только город Запорожье, хотя э, мы действительно отмечаем высокую организацию, которые э, обеспечила городская власть. И она нас услышала. Я думаю, что мы сработаем эффективно. В области эта акция тоже проводится на тех территориях, районах и городах областного значения, где она встретила поддержку волонтеров и некие логистические возможности. Вот, где у людей есть, там все это тоже делается и будет по тому плану, который Лена озвучила, проведено. Мне кажется, эта акция правильная, нужная. Действительно, ребята почувствуют этот праздник. Кожен бажаючий може принести туди продукти, до нас вже почали поступати, ну, надходити перші продукти, це е, консервація, це мед, жінка принесла, також приносять гроші, у нас там стоять, ну, стоїть скринька, і, е, е, куди кожен бажачий може е, е, надати гроші. Уважаемые жители города, вы придете на рынки 8, 9, 10, все, там, Анголенко, Малый рынок, Крытый. Пожалуйста, слушайте объявления, где стоят наши точки. Находите наших волонтеров, у которых будут на бейджи вот эти логотипы. А, помогите нам. На емкостях для сбора будут вот такие плакаты, Лена, подними. Вот. И, конечно, у наших волонтеров, ну, вот, вот. поэтому чем больше город нам поможет, тем больше мы вывезем. Даже если у нас не будет сил вывести это именно 10-го, ну, 11-го числа, то поверьте, у нас в Запорожье есть и гепарды, у нас есть и 55 у нас и 30, 33, 30 29, у нас и сарматы базируются. Нам есть кого порадовать и в Запорожье. Поэтому машины, которые уедут на передовую, они повезут одну партию продуктов, а вторая партия останется здесь и будет доставлена уже 12 числа, когда мы вернемся. Уже 12 мы сами поотвозим на запорожские бригады.